Зима громко хлопнула дверью в республике. В начале недели на территории региона бушевала пурга. Снегом, например, замело Нерюнгри и Алдан. Участки федеральных трасс закрывались из-за непогоды, рост ДТП многократный. Сложная ситуация из-за осадков была в Вилюйском, Кобяйском и Горном районах. Сейчас ситуация стабилизировалась. Однако природа в очередной раз напомнила: северный человек не тот, кто не мерзнет, а тот, кто тепло одевается. Саргалана Федорова оценила масштабы разгула стихии. Сайгак спуститься не может. Застрял. В Якутии затяжная пурга наделала немало бед. Пробки на трассах, аварии. На перевале Тит застряли дальнобойщики. Метель не пускала. Шура, бедные люди. Жители Нерюнгри в понедельник опоздали на работу, пытаясь вытолкать застрявший в снегу автобус. Местные коммунальщики перешли на усиленный режим. На уборку выходят 14 единиц техники и 10 дорожных рабочих. Расчищают проезды межпоселковых и городских дорог. Выезжают и по заявкам жителей. После очисток производится посыпка противогололедным материалом всех скользких участков. Приоритетные, конечно, это участки, это пешеходные переходы, это перекрестки. Хороший снег, легкий, а вот дальше был жесткий, мокрый, тяжелый. А сейчас как-то, вон, комки бросаешь, хорошо. В Алдане сугробы выросли на десятки сантиметров. Дорожные службы экстренно расчищают трассы. Из-за налипания мокрого снега на проводах обрывались линии электропередачи. Однако жители не унывают. Ездить трудновато, ходить, и, конечно, в некоторых местах тоже затруднено, особенно когда после выходных, скорее всего, дети уйдут в школу, все завалено. Но будем надеяться, что все будет хорошо, снег растает. Снегопад в Якутске побил рекорд. Норма выпавших осадков была превышена в 6 раз. Успеть за 3 дня. Такое поручение коммунальщикам дали власти Якутска. Бригада дорожников, вооружившись лопатами, работает днем и ночью. В первую очередь расчищают центральные улицы. Вот эти 2 дня уже много выпало снега. Приходится работать. Наверное, будем работать допоздна. Постараемся убрать побыстрее. Сейчас в основном лопаты. Снег потом чем убирать? Конечно, лопаты. Разгребают снежные кучи, бульдозеры, погрузчики, самосвалы. Грейдеры убирают снег с улицы, затем тракторы расчищают карманы остановок и заездов. Первая смена с 8 утра до 8 вечера, а вторая смена с 8 вечера до 8 утра работаем. Мы за март, получается, мы вывезли где-то 40 тысяч кубов метров. Загруженный снег вывозят на полигон. КАМАЗы совершают по 15 рейсов в день. Площадь полигона 5-6 гектар. Его заполняют послойно. Когда первый слой заполняется, бульдозер выравнивает снег, затем заливает водой. Собранный за зиму снег высоту может достичь двухэтажного дома. Максимум за зиму – 4 слоя снега. С 1 апреля с улиц столицы уже вывезли 4300 кубометров снега. А уборка с дворовых территорий – забота управляющих компаний и жителей частного сектора. В нескольких районах Якутии закрыли проезд для всех видов транспорта. Под запретом участок Сангар-Ситте, Батамай, Булус. Временно перекрыли ледовую переправу Кангаласы-Сутинцы. 13 машин застряли на автозимнике. Из снежного плена эвакуировали 5 человек. На всех 3 направлениях работает дорожная техника. У нас вот сейчас в основном люди ездят на маленьких иномарках, да? Вот передний привод, задний привод, в основном вот такие вот, неполноприводные машинами ездят, и вот они застревают. За 2 дня непогоды не обошлось без дорожных аварий. 42 ДТП. Рост многократный. 6 произошли с пострадавшими. В этих 6 автопроисшествиях травмы различной степени тяжести получили 18 человек, в том числе 9 детей. Основными причинами этих автоаварий явилось несоблюдение водителями безопасной скорости в трудных, сложных погодных условиях. Сложнее всего пришлось северо-западу Якутии. Днем температура воздуха опускалась до минус 20 градусов, а ночью до минус 30 мороза. В эти дни существенно должно потеплеть на северо-востоке республики. Ну и
в целом территория республики к концу недели будет находиться под влиянием антициклона, который придет со стороны северо-востока. Пока в крупных городах Якутии прятались от метели и откапывали автомобили, на полюсе холода Аймяконе наступила весна. Появились лужи, сосульки начали таять. Местные жители сменили шубы на легкие куртки. От шапок и вовсе отказались. Ну, мы же северяне, как, живем на крайнем севере. Нет, вон уже лето на носу, так что нет, не холодно. Ой, настроение отличное, солнышко вышло, все замечательно, пахнет весной, тепло, хорошо, правда скользко. Синоптики заверяют, завидовать не стоит. С территории Якутии циклон постепенно уходит. С 5 апреля в центральных, южных, западных районах ожидают погоду без осадков и ветра. Днем воздух будет прогреваться до плюс 5 градусов. Анекдот, что хорошая была зима этой весной, станет неактуальным. Саргалана Федорова, Георгий Григорьев, Якутия. День за днем.